Эдуард Батькович, здравствуйте. Используем служебный ц... э, транспорт в личных целях. А? Ну и что, у ваш На нем написано, что это ваш работник. Не знаю. Куда? Кто вам сказал, что я мешаю? Можно вас на минуту? Вы. А? Говорит, что это их не сотрудники. А ну дай мне свой телефончик, я с на А у тебя нету этого номера? А вы поездки? на служебное неопознанное задание спешите. А я же говорю, подвести вашу своего работу. Какая разница? Следите. Я... За ваши деньги. За какие за ваши двигаются? Ну, как? за, за какие за ваши, ваши дня? Все? Не, не все. Ну Сейчас так это 102. Ну вызывайте 102. Ну, вызывайте. Хочу такую машину в личное пользование. Сотрудников своих подвозить. Алло, добрый день. А с кем я разговариваю? Алло, говорю, с кем я разговариваю? Я понял. А можно следственно на оперативную группу сюда, КТБ на площади или? Посад 1136, государственный номер. А? Пушко Эдуард. Mm? Да, да. Ну, так вы так и говорите. Превышаю, Николай Николаевич. Что, ну, я же вам сказал, использование служебного транспорта в личных целях. Автомобиль Volkswagen Passat Державный номерный знак 1136 шесть за рулем. А? 1136. Да, да. Что? Но ну, я же вам сказал 11-34. Портовой номер 012. За АТБ на площади Ленина. На Какой тут адрес? Ну Ленина. Прямо за, за дом быта. Ну где центральный дом быта на площади Ленина. Дом учителя.